Всем доброго вечера. У нас погрузка. Неизвестно, на сколько суток уезжаем на другую сторону. На недельку до 1 сентября мы уезжаем вон туда, чтобы насладиться нашей природой и друг другом. Желаю всем хорошего настроения. Папа, расхмурься. Да, через неделю лето закончится. Не через неделю, а через... Молодец. Всем хорошего отдыха. Мам, ты знаешь эту песню? За свечок. Нет, первый раз. И лучок. Да-да-да. На природе. Посмотрите, какое небо размазанное сегодня красиво. Как кисточкой, да, размазали? Нет. Каждый день по-разному. Вчера было по-другому. Я вчера не снимала. В жизни Я вчера никогда, плавала много. мам, в жизни никогда нету одинаковых закатов. Да. Каждый закат. Каждый закат. А видели, мы спускались два ворона, летали и сели рядышком на скале, а потом каркнули и полетели дальше. Летел и горел. А мы вам качали вороны. Да, какие вороны? Летели там. Мы качали вороны там. Дальше. Наше место не занимать, мы специально едем во вторник, в будний день. Никого не было. Потому что у папы Могли отпуск. насладиться природой, И тут отпуск. а не какой-то музыкой с пляжа. А Мам, можно ты... Вот, у мамы уже месяц. да, месяц каждый день все толще и толще. 3 дня назад смотрели совсем тонюсенький, вчера чуть-чуть, а сегодня аж половинка уже. Скорее, почему-то небо серое. Да, удивительное небо. А у нас синенькое, голубое. Да, но в натуре голубой почему-то на экране розоватый отражается закат. А закат вообще черный. А на самом деле он синий. Искажает немножко цвета телефон. Развезли уже костерочек. Папа ушел за дровишками. А детки собирают палатку. Да, там нужно кому-то высокому подержать, да, вот здесь. Давайте я подержу. Вот так, ребенок. А ну. Давай. Наверное, вот так даже. Не? Получается? Да, это трудно.